С тобою создали мы сильный союз. Союз нерушимый навеки. Клянусь. Клянусь. Это подожди, Яс говорит, а не ты. Клянусь. А, ты тоже клянешь, хорошо. Клянусь думать о тебе неустанно. Цветы и подарки дарить постоянно. Буду деньги тебе отдавать. Советом помочь, куда их девать? Клянусь, аплодисменты. Леночка, родная моя половинка, вместе мы вынесем тяготы рынка. В лепешку для тебя расшибусь, достану машину, квартиру. Клянусь! Ты кто клянется, невеста или жених? Машину, квартиру. Невеста первая, значит, невеста и достойна. Бывают, случаются такие штучки, жена на чулки изведет полполучки. Да, нынче все дорого, ну и пусть худых не пойдет на работу. Клянусь! А если ребенок у нас родится, я буду отцовством, как счастьем гордиться, чтоб дома красавец увидел с Русь. Девчонок красивый, как ты, я? Клянусь. Вот так, успел. Для ревности я не подам тебе повод. Ни разу домой не приду в полвторого, не будет ни алок, ни ирок, ни дусь. Одна лишь Леночка, я честно. Клянусь. Так, Лена, теперь твоя очередь. Правую руку на сердце, левую на плечо возлюбленного. Наоборот. Сердце... Так, Яс, а ты смотри в глаза и запоминай все. Любовь наша, милый, пусть светится ярко. Почаще, любимый, мне делай подарки. А коль я случайно на заначку нарвусь, ее не возьму я, любимый. Клянусь. Я женственный быть, милый мой, не устану. А коль от друзей ты вернешься чуть пьяный, сама поутру я с тобой разберусь, никто не услышит, любимый. Клянусь. Клянусь, не обижусь, не чусь я на это, коль ляжешь с газетой ты после обеда. Сама на диван я с тобой завалюсь, посуду помоем мы вместе. Клянусь! Я буду тебя отпускать без опаски, подолгу гулять одного, но с коляской. Клянусь, ёпта, клянусь! И звание мать героини добьюсь, детей будет семеро, Лена! Клянусь! Молодец! А завтра опять ты пойдешь на работу, я дома развею печаль или грусть. Я буду любить тебя вечно. Клянусь! Ну что ж, мои дорогие гости, если столько раз прозвучало слово «клянусь», значит, поправить их в сердцах же настоящее слово под названием «любовь». За наших молодых понимаем бокалы, на наших молодых горько.